Задорожной случайной беседою иногда мы любили блеснуть то любовной, то ратной победою, от которой сжимается грудь. Поддержал я высокую марку, старой встречи тебе не простил, и по шумному кругу, как чарку, твое гордое имя пустил. Ты возникла, подобно видению, победителю верность храня. 10 лет я стояла за дверью. Наконец ты окликнул меня. Я смотрел на тебя, не мигая. Ты продрогла и выпить велел. Я дрожу от того, что нагая, но такой ты видеть хотел. Бог с тобою. Махнул я рукою на неполную радость свою. Ты просила любви и покоя, но тебе я свободу дарю. Ничего не сказала на это. И мгновенно забыла меня. И ушла по ту сторону света, закрываясь рукой от огня. И с тех пор, задорожной беседой, озирая свой пройденный путь, ни любовной, ни ратной победою, я уже не пытаюсь блеснуть.